Вы можете короткое интервью дать для газеты? Что такое для вас перемога, война, которую вы пережили? Значит, давайте поставим точки над «и». Потому что тут много говорили, и так? а главного не сказали. Главное заключается в чем? А в том, что победа была одержана или получена, или как нам сказать, над самыми реакционными силами Европы, вот. Кем одержана? Советскими вооруженными силами. И то, что мы говорим сейчас, что там, вот, мы так сотрясаем воздух, понимаете, и говорим, что это, мол, Украина, да не Украина. Все люди, населявшие бывший Советский Союз, в дружбе победили нацизм. Победила великая дружба этих людей, понимаете, так. И это забывать нельзя, понимаете. Так, отделять, понимаете, сейчас вот видите ли, вот то ли украинцы, то ли россияне, то ли Путин там заявил что-то глупость какую-то ляпнул, этого нельзя, вот. И если мы это поймем, тогда и у нас в Украине будет другое. И то, что идет сейчас война на Востоке, это зависит от двух людей. Господин президент, сядьте и поговорите с теми людьми. И будет мир. Вот сядьте и поговорите с президентом Путиным, если вы считаете, что он в этом виноват. Тогда будет мир. А до тех пор, пока мы будем говорить, что те бандиты, они будут, говорить, что мы бандеровцы, мира не будет. Поэтому Сталин и победил его. А, а там не бандеровцы. Донецке. Там люди, те, которые хотят жить по-своему. Вот. И они не хотят захватывать Киев. Нафиг он им нужно, да? И они, они, донечане, не хотели, чтобы у них валяли памятник Ильини. Да? Они хотели, чтобы отмечали праздник победы, а не праздник примирения, как есть непонятно с кем и зачем. С кем мириться? Ну, вы то, что я вам говорю, этого не публикуете понимаете? Я Нет. А я с у вас Вот. Нет, это все будет вычеркнуто Да, Да-да-да, я знаю. Я вам особо принесу посмотри. Хорошо. я найти в интернете. Я вас считаю, Хорошо, поэтому, ребята, давайте поставим вот это -то вот точки на дни и разберемся в том, что творится ныне в Украине. Ну вы, я вот посчитал 15 иностранных... Опять правят нами. Нужна им наша Украина. Нет. Бальцерович, а Украина досягла падения, а теперь будет рост. Что, Бродецкий, вернее, этот самый, как его, Бахаринецкий санзавод заработает? Нет, уже не заработает. Что, Бродецкий санзавод заработает и начнет что-то давать? Нет. Дай Бог, сохраните тот, который остался еще в этом, Юзефа Николаева. И этого не будет. Ибо нет тех сил, которые вы хотели, чтобы работали на Украине. Нет. Пришел, иду. Нет, пришел этот сам железной дорогой руководитель. У меня 13,5 тысяч ветеранов в районе получают тысячу гривен пенсии. А тот, который железной дорогой руководит, половиной миллиона заработную плату это что правильно вы что в чем меня хотите убедить да, я вот я вам говорю поэтому не будет нет тех сил которые хотят чтобы в украине было был порядок и было хорошо все спасибо вам все к вам украсит но я